Друзья, всем огромный привет! Меня зовут Ольга, и я очень рада, что вы зашли ко мне в гости. Сегодня обзор покупок из магазина Fix Price и Ашан. Это будут новогодние покупки для украшения камина и гостиной к Новому году. Друзья, я обещала ролик снять об украшении камина, но решила немножечко задекорировать камин по-другому, не так, как это было в прошлом году. Он был у меня в красных оттенках, а в этом году я решила украсить камин в таких бирюзово-голубых, бело-серебристых оттенках. И для этого я пошла в эти магазины, и сейчас я покажу, что я купила, а украшение камина можете посмотреть в следующем ролике. Начну я обзор с покупок из магазина Fix Price. Вот посмотрите, какую я купила елочку для украшения камина. Елочка стоит 149 рублей. Вы знаете, хотела купить белую елку, но они закончились и пришлось купить серебристую. Вот такая елочка будет стоять на каминной полке. А украшать елочку я буду вот такими шарами. Купила два набора, вот такие шары голубого и лилового цвета и серебристые шары. Они стоят 199 рублей. Я купила две упаковки, и упаковка вот таких елочных игрушек стоит 149 рублей. Там такие вот шишечки, шары, барабаны, маленькие подарки. Вот такой милый набор. Кстати, голубой цвет у меня будет присутствовать и в топке камина. Вот видите, у меня есть такой фонарь. В прошлом году в топке стоял белый фонарь, а в этом году, вот видите, голубой, и весь декор у меня будет вот в таких оттенках. В магазине Fix Price я купила два каминных носка. Вот посмотрите, голубого цвета, стоит 199 рублей, две штуки. Также, друзья, я купила для украшения камина вот такую вот гирлянду. Она стоит 290 рублей. Ну вот здесь примерно она будет располагаться. Вот так это будет выглядеть. Но украшение я отложу до следующего видео. Так что, друзья, не пропустите. Вот такая гирлянда. Также в магазине Fix Price я купила вот такую деревянную игрушку. Посмотрите, это игрушка на батарейке, стоит 99 рублей. И вот такая елочка, очень милая, мягкая елка, сделана из войлока. Она на батарейке. Есть два режима, мигающий и просто вот такой вот обычный режим. Можно выключить, можно включить. Вот такая гирлянда, 149 рублей, тоже в магазине Fix Price. Длина этой гирлянды 2 метра. Стоит 149 рублей. Я купила две упаковки. Вот она в такой коробочке находится. Также я сейчас пополняю коллекцию деревянных игрушек. Вот посмотрите, в Fix Price продаются вот такие деревянные игрушки. Я в прошлом году тоже очень много купила таких игрушек. Вот такие вот звездочки стоят 149 рублей. И вот такая подвеска тоже стоит 149 рублей. А вот это набор я купила какое-то время назад, не помню сколько стоит, по-моему тоже 149 рублей. Вот такие деревянные игрушки. Также в магазине Fix Price я купила вот такую девочку на лыжах, это украшение на елку. И вот такая же веточка, 77 рублей. Девочка, кстати, тоже стоит 77 рублей. И вот такая же веточка будет присутствовать в украшении камина, тоже 77 рублей. Также я купила вот такую вот гирлянду в магазине Fix Price. Она стоит 249 рублей. Вот в такой упаковке. Здесь шишки и вот такие деревянные звездочки. Была такая же гирлянда, но с деревянными оленями. 249 рублей. И теперь посмотрим, что я купила в магазине Ашан. Вот такие вот шишки. Я наполняю всегда вот такой ящик из Fix Price шишками, елочными игрушками. И вот купила еще две упаковки шишек. В Ашане они стоят 96,90. Также я купила в Ашане тоже деревянные игрушки. Вот такие саночки стоят 149 рублей. И вот такие милые домики. Посмотрите, какие красивые. 159 рублей за штуку. Я купила 3 домика. Вот такая варежка деревянная. В Ашане стоит 149 рублей.
Вот такие я купила, друзья, милые покупки. Кстати, вот посмотрите, в Ашане я купила очень уютные, мягкие шерстяные носки. Стоят 290 рублей. Очень красивые, прям новогодние и уютные. Вот, друзья, такие покупки. Наряжать и украшать камин мы будем в следующем ролике, так что, друзья, не пропустите. Если вы что-то уже купили в магазине Ашан или Fix Price, пишите в комментариях. Если вам понравился ролик, ставьте лайк. И, друзья, на этом я заканчиваю этот ролик. И до новых встреч, друзья, у меня в гостях. С вами была Ольга, и всем пока!